Всем большой привет из ветреного Прованса. Я сегодня решила сходить в магазин и посмотреть, как обстановка. Вчера передали карантин, и сегодня... Ой, ветер дует, мне, наверное, не видно. То есть я лохматая, но это ничего страшного. Хотела посмотреть, как обстановка, и мне нужно обязательно купить яйца и какие-нибудь белки. Поэтому я пойду в магазин. Если очень много народу, то посмотрю. Но надеюсь, что сегодня еще нормально, потому что суббота и воскресенье там будет вообще толпа. Погода сегодня очень хорошая, но ветрено. В Провансе солнечно. И сегодня еще школы работают. Вот родители уже много машин возле школы забирают детей в обед сегодня. Многих. Потому что дети французские кушают дома. И, скорее всего, они их уже не поведут в школу сегодня. Французские родители, конечно, обеспокоены очень сильно, потому что у нас до конца апреля будет карантин, сказали сегодня. Сейчас наблюдала, две мамочки французские так близко подошли друг к другу, но целоваться не стали. Наверное, все-таки немного побаиваются. Хожу к магазину. Вижу, что на стоянке есть машины, но стоянка не забита машинами. Сейчас без 22. Французы, конечно, еще на работе, но уже вот есть женщины с сумками. Сейчас, если возможно будет, поснимаю в магазине. В принципе, народа очень мало. Никакой суматохи сегодня нет. Скорее всего, французы приедут или вечером после работы, или завтра. Ну вот уже кое-кто подъезжает. Сзади меня француженки. Вообще в этот магазин почти никто не берет тележки. Сейчас они идут с тележками. В магазине пусто. Людей нет. Хотя, мне кажется, это до вечера. Магазин полный. Туалетной бумаги поменьше, но все равно достаточно много. Ну, есть вот пустые. Но это потому что скидка на вторую. Вышла я из магазина. Ну, что я хочу сказать, никто ничего не соблюдает, никакого расстояния между покупателями нет, никакой защиты, ничего нет. Кассиры стоят, кассирша на меня чихнула почти. Хорошо, что чуть-чуть рукой прикрылась. Я там сказала, ну не сказала, а просто так отодвинулась, она на меня так зло посмотрела. Хоть это во Франции, но не зло, а так, это я уже преувеличила, конечно. Так удивительно посмотрела, что я от нее отстранилась, когда она чихала. Вот. Так что что-то французы не очень послушали. Хотя, пока делала покупки, по радио постоянно крутилась без конца песня, и потом, что вирус, защищайтесь, соблюдайте дистанцию, используйте гель для рук. Подхожу к кассе, на меня чихают. Вот и все. Дошла я домой. Что хочу сказать, что, конечно, этот вирус заставляет всех покупать больше, чем раньше. Следила за француженкой за одной. Она взяла пачку хлеба, ушла, ходила, подошла, взяла вторую. Потом ходила, подошла, взяла третью. Я думаю, ну вот точно, услышала рекламу то есть про вирус. Не знаю, можно называть его, да? Новый вирус услышала по радио и вернулась, взяла. То же самое я уже... Туалетная бумага еще дома есть, но думаю, нужно взять. И вообще вот лимоны всегда покупала по 4 штуки. Теперь все-таки решила 2 упаковки взять. Шампунь еще есть, но решила на всякий случай взять шампунь. И вот так вот на 48 евро
всего и понабрала. А так, в принципе, всегда на 20 евро. Думаю, нужно что-то на всякий случай взять, а то завтра, как все, ломятся в этот магазин и вообще не зайдешь. Но самое главное, нужное, что мне, я и забыла взять томатную пасту. Вот так, не пойдешь, надо. Мне еще одна подписчица мне написала: Лена, составь список, что тебе надо, не ходи просто так в магазин, то будешь думать о других вещах и точно. А так ничего интересного. Вот у нас пошла ягода. Ягода стоит евро 90, скорее всего, испанская. Киви. Владислав не любит лимоны, он ест киви. Тут сладкий перец. Здесь тесто мое любимое. Буду стряпать пирог. Это там на утро криспользы. И, конечно, я ходила в основном за яйцами. И там яблоки. Что еще интересного? Сыра немного. Масло 2 пачки. Мне самое главное. А, где-то здесь мясо еще. Мясо и курица. Вот так вот. Сейчас буду все убирать упаковки. Обязательно убирать упаковки перед тем, как в холодильник. Девочки, вот упаковки не забывайте, пожалуйста, убирать, потому что на упаковках и есть вся грязь. Так как сходила в магазин, купила яблок и сегодня пеку шарлотку с пшенкой. Представляете? Да, я очень люблю муку из пшенки. Но мы не ездили в биомагазин, у меня не оказалось ни муки, но у меня была пшенка. Поэтому я ее просто-напросто перемиксовала. И обожаю это сочетание фруктов и пшенки. У меня мама всегда запекала, она делала кашу пшенную, но с сухофруктами, с курагой в духовке. Кто делает, напишите, девочки. Я просто обожала такую кашу. И вот я придумала рецепт такого пирога яблочного с пшенкой. Если хотите, напишите в комментарии, мы его вместе сделаем для второго канала «Худеем по-французски» Селена Франц. Кстати, ни грамма сахара, муки, сейчас я вам скажу, всего 4 столовых ложки. Получается замечательно. Вчера я испекла свою шарлотку с пшенкой и забыла вам совершенно показать. Мы ее уже половину съели, она такая вкусная. Сейчас покажу из холодильника, ну, конечно, она уже не такая красивая. А сейчас я готовлю обед. Здесь, знаете, это что-то наподобие лапши по-флотски. У меня есть рецепты, называется это гаспачо. Вот, я уже показывала нам, 250 раз. На канале есть рецепт. Это как из еврейского хлеба. Можно заменить и еврейским хлебом, и лапшу, и пастой, и какими-нибудь злаковыми. Можно заменить даже гречкой. Получается очень вкусный рецепт. Делает его моя свекровь. Есть даже на канале рецепт свекрови. Давайте я вам сейчас покажу, что я покажу. Ой, посмотрите, сколько я яблок снова купила. Ой, шарлотку-то я делаю часто на ужин. И авокадо купила. Да, все проверила в магазине. Кто еще не смотрел, как проверить авокадо в магазине, убрав вот эту штучку. Мне девочки написали, как она называется, Лена забыла. Посмотрите на втором канале на моем. Вот. Ну, сейчас я достану из своего холодильника и покажу вам. Очень-очень много яблок, как я сказала. Почти одни яблоки и всего 4 столовые ложки муки из пшенки. Можно смешать. Очень вкусно пшенка и кокосовая мука. Тоже получается вкусно. Очень вкусно получается кокосовая мука и и гречневая мука. То есть вы смотрите, какой вариант вам понравится. Ну, напишите в комментариях, рецепт обязательно сделаем. И что я хотела показать, особенно для девочек, которые живут во Франции. У них есть магазин Интермарше. Девочки, вот эта сметана жирненькая. Мне вообще магазин Интермарше, как я держу камеру. Очень нравится. Сейчас я эту сметанку достану. У меня здесь 2 баночки. И вам все про нее расскажу. Вообще мне магазин Интермарше нравится очень, даже больше, чем другие магазины, потому что он работает с маленькими производителями. Интермарше мне скоро нужно будет ему приплачивать за рекламу. Я ему то один продукт прорекламирую, то второй продукт прорекламирую. Цены у них очень хорошие. Вот такая баночка сметаны, почти 400 грамм, стоит у них всего 2 с чем-то евро. Представляете? Сметана. Ну, просто у меня муж попробовал. Сколько процентов? Сейчас скажу жирности. Сколько процентов? Не пугайтесь, кто боится жира. 38%.
она как будто взбитая сметана. Она такая воздушная, и вот когда ее берешь, прям там такие, как, ну, как будто по-настоящему взбитая. Девочки, какая же она вкусная. И теперь я покупаю только такую. И кто любит баночки, всякие консервы, можете баночки сохранить. Так что делюсь полезной информацией. Здесь уже приготовила наши лимончики с мужем перед обедом, сок лимона. Все, кто против сока лимона, я ничего доказывать не буду, это ваше личное мнение. Кто мне написал там, что портит желудок, все это устаревшая информация, поэтому я останусь при своем мнении. Но всем огромное спасибо за все ваши комментарии. А сейчас я что буду делать? Я буду проращивать мои семена помидоров, томатов из Сибири. Мне здесь все написали, как нужно сделать, поэтому мне сейчас нужно диски ватные, и там такая процедура. Нужно будет все сделать, и как только они у меня прорастут, я вам все покажу. И огромное еще раз спасибо человеку, который мне их прислал. Так приятно. Да, еще сразу же готовлю, простите меня, что постоянно над этой сковородой, но муж должен прийти с работы, так как у него теперь нелимитированный рабочий день, то есть их вызывают постоянно с этим новым карантином, поэтому мне нужно, чтобы обед был всегда готов, придет позже, раньше, разогреем, ничего страшного, он у меня не вредный. Вы меня спрашивали, Лена, правда ли, что нужно пить горячую воду? Вам передали, что на карантине во время вируса нужно постоянно пить горячую воду. Да, французам также сказали, что слизистая не должна сухая быть. Нужно пить или теплую, ну холодную не нужно пить воду, но вот теплую, у меня всегда стоит термос, вы можете там заварить, что вы любите, или шиповник, или какие-то травки, но обязательно нужно в течение дня потихоньку. Не нужно пить стаканами, девочки. Не нужно перегружать сердечную мышцу, особенно если мы сейчас сидим дома и не двигаемся при карантине. Поэтому, если вы будете пить горячую воду стаканами или любую воду, то у вас бонжур. Пожалейте свое сердце. Просто несколько глоточков. И вообще сказали, также в носу слизистая не должна быть сухая. Вот вы мне все пишете, что там некоторым посоветовали хозяйственным мылом промывать нос. А ведь ваш Комаровский, который вы мне тоже все время шлете, что нужно его посмотреть. Сейчас обмою баночку. Кстати, вот эта томатная паста в Лидоле мне нравится. Кусочками помидоров, органическая, стоит тоже копеечки. Вот. Вы мне его и прислали, Комаровского, что вы многие его смотрите, что он говорит вам про вирус, и он и сказал, что нельзя пересушивать никаким мылом. То есть вы бактерии-то убьете, которые в носу, но потом, девочки мои хорошие, вирусы-то насядут еще больше, поэтому будьте осторожны, не пересушивайте слизистые оболочки. Ну все, буду я доваривать, у меня уже с одной стороны подгорает. Всем пока-пока!